Разрешите воспользоваться своим служебным положением и нахально встрять в концерт. В Афганистане у меня была одна из самых мирных профессий. Я катался на машинах туда-сюда. После 40-го выезда я сбился со счета, ну и перестал считать, сколько их там было. А прослужил я в Афганистане 27 месяцев. Ну, конечно, очень многие песни, они именно про дорогу, про автомобилистов, ну, кто чем дышит, кто что на себе прочувствовал. И я хочу вашему вниманию предложить песню, которая еще вообще ни разу нигде не исполнялась, хотя ей уже 25 лет. Песня называется «Поломка в пути». Рука устала автомат держать, ушла колонна, нет радиосвязи, и до утра поломку исправлять на этом еле дышащем КамАЗе. Кругом чужая ночь и ни души, никто помочь не в силах до рассвета. И слышно в этой вяжущей тиши, как бьется сердце под бронежилетом. Вот так оказия, вот угораздило, заехал в лапы смерти на чертовом КамАЗе я. Как специально взять забыл ключи, а монтировкой много не начинишь. Стук далеко разносится в ночи, пожалуй, он приблизит скорбный финиш. В кабине сохраняется тепло, но сесть туда, уснуть и не проснуться, найти бы способ, чтобы повезло спасти КамАЗ и самому вернуться. Вот так оказия, вот угораздило, заехал в лапы смерти на чертовом КамАЗе. Полна ночь подозрительной возни, а может быть, подводят просто нервы те тени, духи или не они. Да, видимо, не время есть консервы. Роет трассеров, кабину зацепил, тупой удар несет в себе забвение. Стрелять в ответ не стало больше сил, но есть граната, в ней мое спасение. Вот так оказия, вот угораздило, заехал в лапы смерти на чертовом КамАЗе.
присоединяюсь к поздравлениям моих друзей из Южного ветра. И так приятно, что они 5 лет держатся, и дай Бог им еще 10 раз по 5 лет продержаться вместе и радовать всех нас своими песнями. Еще одну песню я хотел бы спеть. Я служил в Баграме, ну и, конечно же, Баграм для меня стал почти родным, естественно. Вот, когда долго смотришь на одни и те же горы, они как-то к ним привыкаешь. И вот песня посвящается Баграму. У нас в Баграме чудная погода, и солнце светит ярко и тепло. У нас в Баграме в это время года тюльпаны расцветают всем назло. Тоскливый вечер грустью сердце ранит, в горах стучит душманский ДШК. Не знаю, как там севернее, опять небось туманит, взглянуть бы на тебя издалека. С утра опять глотаю пыль чужую и выполняю свой нелегкий долг. Поверь в те письма, что тебе пишу я, как ниточка между тобой и мной. Я бы сорвал тюльпаны все с долины и самолетом выслал бы тебе. Но только вот беда, кругом таятся мины, чтоб крест поставить на моей судьбе. Пройдет 2 года, я вернусь отсюда, другие будут обживать Баграм. Своих друзей я в жизни не забуду, как не забуду весь Афганистан. Я буду петь тебе о синем море, все это будет после, а пока кому-то на беду, рождая чье-то горе, стучит в горах душманский ДШК. Стучит в горах душманский ДШК. Стучит в горах душманский ДШК. Спасибо. С праздником всех. Удачи вам. Здоровья. До новых встреч. А теперь на правах ведущего уже. На сцену приглашается наш замечательный друг, автор стихов многочисленных песням Южного ветра, Алексей Покручин. Уважаемые земляки, ну, поздравляю, состоялось. Да? Вот здесь Женя говорил о том, что 5-летка, и я вспомнил нашу работу над первым диском, как все волновались, как все думали, как все планировали. Уже 2-й диск, все получается более чем здорово, и здорово получается на Волжской земле, не на Волгоградской. Пусть учатся, я так думаю. У меня всегда, вы знаете, стихи рождаются непосредственно перед концертами, поэтому извиняюсь, что я всегда читаю. Да? Пусть автомат молчит, но не молчит душа и слово. Концерт как бой, никто не в силах это отрицать. Гоняем рифмы, как рожок, и продолжаем снова по всем людским порокам длинными стрелять. В лучах софит бьется смело южный ветер, сил не щадя, он на святых вещах поет, поет, поет. Спешат на помощь парни в голубых беретах.
А вот уж рядом Миша Пальшин и его блокнот. Там контингенту прикрывает очень прочно Аванесян, Петряев, Май, Скуратов, Мазур и Каскад кладут на флангах фразы песен в сердце, точно. Никто не отступает и не пятится назад. А южный ветер вновь ведет сражение. По всей стране гламур громит с бездушной попсой. И в каждом городе слова любви и уважения 5 лет по праву и по чести принимают в адрес свой. Но похвала совсем не повод для гордыни. Не для того кладем сердца и души на свои. Желание одно, чтоб всех погибших не забылось имя, а южный ветер в вашу память дует, братья Шурави. Вы знаете, я часто бываю в Абхазии по долгу службы. Там южный ветер уже любит, помнит, уже его песни звучат и среди абхазских воинов, и среди советников, которые там находятся. Поэтому южный ветер уже смело шагнул за пределы Волжской страны, ушел в ближнее зарубежье. И уверяю вас, те офицеры, которые находятся сейчас на службе и в Цхинвале, и в Сухуми, они помнят традиции советской армии, они многое осознали. И именно благодаря вот таким песням все это поддерживается, вот благодаря таким коллективам держится тот кулак, тот стержень. И что бы там ни пытались сейчас сделать, русский дух не сломить. Поэтому следующее стихотворение – это небольшой отчет из конспекта разговоров офицеров в Абхазии. Да, верно все. Все правильно, все так. Да, я солдат, и Родине давал присягу. Да, на войне все просто. Вот он, враг. Да, если не его, то он меня, и я навечно лягу. Да, заслужил. Да, привинтил. Да, орден. Да, благодарность от министра. Да, ура. Да, понимаю, молодец. И что еще я годен? Да, в академию давно пора. Да, я горжусь. Да, Родина. Да, флаг. Да, гимн. Да, герб. Да, гимн. Да, строим. Да, парад. Да, слезы. Да, печаль. У друга я в гостях. Да, он погиб. Да, памятник. Да, был как брат. Да, водка. Да, глушу. Да, много. Да, матери глаза. Да, вмиг печаль. Да, завтра, милая. И опять в дорогу. Да, понимаю. Да, конечно, жаль. Да, доктор. Да, болит. Да, очень. Да, поскорее бы. Да, опять к своим. Да, если можно. Кто же не хочет? Да, вытерплю. Мы русские, на том стоим. Нет, не жалею ни о чем. Нет, правда. Нет, не смогу. Не буду даже начинать. Нет, слышите, мы не бараны и не стадо. Нет, только мы. А пацанам не надо воевать. Алексей Покручев. Еще раз всех с праздником. Спасибо огромное за то, что пришли. Спасибо. Алексей Покручев. А теперь мы просим выйти на эту сцену нашего друга, ветерана Афганистана, настоящего казака, заместителя атамана по культуре, автора-исполнителя из Саратова Андрея Добродомова. Добрый вечер, друзья. Я поздравляю «Южный ветер» с 5-летней годовщиной, с выходом нового альбома. И желаю им всего самого наилучшего, творческих успехов и всего самого хорошего. Ты выжил, брат, на той войне.
мужские слезы лил, когда в чужой рван стране друзей ты хоронил, ты видел горе, боль и кровь, ручьями зло струилось, но ты терпел, казак, во тьме, твоя звезда светилась. Закончен путь на той войне, беда не расставалась, но звезды падают с небес. Твоя звезда сорвалась, летела с песней вся горя. Я с небом распрощалась, теперь же в сердце пустота, все в памяти осталось. Зажечь звезду не можешь ты, сомнения тебя гложут, но рядом есть с тобой душа, она тебе поможет. Раскрой сердце, расскажи про все свои невзгоды, а то и не заметишь ты, промчатся твои годы. Не осуждай ее пока, она душа живая, и ведь поверь, она как ты, из стали не летая, и боги создавали нас, и вскормлен ты землею. Не телом изменяем мы, а сердцем и душою.